Давай вам. Вы знаете, я вам тайно открою. Бог не хочет нас вводить в искушение. Мы вводимся сами. И я вам расскажу первый способ, как Бог освобождает от искушений. Кому ему сказать? Да. Вы послушайте внимательно. Если вы меня сейчас поймете, я не зря сегодня проповедовал, а вы не зря мерзли. Первое. Когда ты начинаешь говорить, о, освободи меня от искушения. Ты понимаешь, что такое искушение? Ну да согласно всякие разные, да? Как туда не попасть? А живите по Писанию. Ты не понял сейчас. Живите по Писанию. Худые сообщества развращают, развращают добрый даму. Псалом 112 Кто знает наизусть? Что там написано? Мы Таня, давай. Блажен муж, который не ходит на собрание, не стоит, не стоит, не стоит, не стоит на пути грешника. Не сидит в собрании развратителей. Но в законе его... Но в законе Господа воля его, и дереву, самом смотрите, самом, смотрите, в законе его разрушает он день и ночь. И будет он как дерево посаженное. Смотрите, смотрите, смотрите. Всего лишь одно место Писания ты молишься, Господь, не веди меня в искушение. Он говорит, хорошо, не ходи туда. Ты говоришь, подожди, подожди, Бог, ты не понял. Я вот как раз туда пойду. А вот искушение пусть меня не постигает. Он говорит, не, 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 ты не понимаешь. Если ты прикасаешься к раскаленной плитке, ты обожжешься. Это сто процентов. И если ты идешь туда, куда я запретил ходить, и общаешься с теми, кто являются развратителями, ты развращаешься. Не, Бог, подожди. Я его поднимаю, я его вдохновляю, я делаю его чище. Не, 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 не. Ты развращаешься. Многим это не нравится. Потому что Слово Божье, оно Четко и конкретно. И Бог хочет, чтобы мы не были искушаемы. А не искушаемы мы тогда, когда мы делаем то, что Бог не разрешил нам. Вы знаете, первая вещь, это ответ от Господа, это исполнение Писания. Вторая вещь, это собственные правила, которые есть в вашей жизни. В моей жизни есть правила. Я сейчас объясню более подробно. У меня есть. Есть друзья, настоящие друзья. Друзья, проверенные временем. Мы уже знаем друг друга 20 лет. 20 лет в господи мы знаем друг друга. Это семья Юры с Галей Клепкой. У Юры с Галей Клепкой есть шестеро детей. Самый, одна из не самых старших, но вторая живет еще с ними ей 21 год. Также есть еще дети. Для чего ты, пастор, это говоришь? Я никогда не останусь ночевать в их квартире, если нету хозяина квартиры. Это мое правило. Ты скажешь, пастор, это глупое правило. Вот потому что мы не создали себе правил, которые являются перилами в нашей жизни, мы попадаем в искушение. Понимаете? Из-за того, что у нас нету правил, из-за того, что у нас нет трезвых правил, которые должны быть у каждого человека, я никогда на дороге никого не сажу в машину. Никогда. Ты скажешь, что ну, пастор он может быть замерз, или она может быть замерзла. Это их проблемы. Я не хочу, чтобы однажды о пасторе Сергея сказали, он с проституткой катался. Понимаете? Я ни однажды никогда не хочу, чтобы человек подумал в меру своей испорченности. Вы знаете, дьявол, он хочет нас поработить. И он хочет нас искушать разными путями. И для каждого будет свое искушение. И поэтому я никогда... А? Не иду туда, где есть разврат. Я никогда не смотрю то, что является развратом. Я не общаюсь с людьми разврата. И вы знаете, я сейчас говорю даже о христианах. Я не говорю о блудниках и проститутках. Потому что самые опасные для христиан люди, которые развращают христиан, это христиане. Я еще раз это повторю. Ни одна проститутка так не опасна, как христианка, которая имеет похоть и которая имеет разврат в своем сердце. Потому что с проституткой ты знаешь, что она проститутка. И ты понимаешь ее уровень грешницы, ей нужно каяться. Но когда человек выдает себя за христианина, а при этом в устах у них жало ненависти, обид, разочарований, Депрессия, осуждения, она жалит человека, и она его ведет в преисподнюю, потому что ни один работник, ни один осуждающий, ни один клеветник не наследует Царства Божьего. Понимаете, с проституткой все понятно. Она идет в ад, это ее выбор добровольный. Но христианин он замазывается христианством. И поэтому я не общаюсь с людьми, которые осуждают работу. И я не буду никогда этого делать. Ты можешь осуждать кого угодно. Это твоя цель задача, твоя проблема. Но почему? Бог, Он не хочет нас вести, вести в искушение. И когда я разговаривал со своим пастором, он мне объяснил, что Сергей, ты просто не понимаешь, что тебя это влияет. То, где ты был пять лет назад, оно до сегодня на тебя влияет. То, с кем ты пять лет назад общался, то, что ты смотрел десять лет назад, это сегодня на тебя влияет. Вот почему я должен хранить себя. Вот почему Слово Божие говорит, отделитесь от рода развращенного. Вы знаете, мы бы так хотели, чтобы Бог оградил нас от искушений. И Бог ограждает своим законом. Слово Божие говорит, что закон есть путеводитель ко Христу. Мы можем его игнорировать, мы можем его пренебрегать, и рано или поздно мы пошлем. я с полной ответственностью говорю, что пошлем. Блажен человек, который переносит искушение, потому что, быв испытан, он получает венец жизни, который обещал ему Господь любящий. Я не знаю, вы когда-нибудь переживали это. Вот у меня всегда, когда приходит какое-то давление. Послушайте, я сейчас не говорю про женщину вообще. Я сейчас не говорю про желание покурить или осуждать кого-то. Я сейчас говорю о других давлениях, которые не связаны с искушением греха. А? Потому что вам давно уже пора перестать искушаться грехом. Вам уже давно пора жить по-другому. Вам уже давно пора перестать осуждать, завидовать. Давно уже пора. И приходит давление. И ты думаешь, для чего тебе это? Да зачем тебе это? Но ты понимаешь, что когда ты проходишь это давление, ты в молитве, ты прорываешься, приходит новый уровень жизни, новый уровень благословения. Ты уже прорвался. Понимаете? Ты ведь на самом ездили то, что ты прошел. Я знаю, кто меня сейчас услышал. Ты есть то, что ты прошел. Ты есть то, что ты прошел. Ты не будешь больше того, чем что ты прошел. Ты можешь называться хоть апостолом, хоть остолопом. Ты не будешь больше того, что ты прошел. И когда люди приходят и начинают хвастаться чем-то, у меня вопрос, а что ты прошел? А научился ли ты любить свою жену не только на словах и деле, но и всегда без исключения? Научился ли ты жена угождать мужу? Вы знаете, мы вчера были на группе и я сейчас при вас поблагодарю Бога за одно. Я, знаете, я начал без страха молиться Богу. Знаете о чем? Бог использует меня больше. Пусть придет больше помазания него. Потому что раньше, когда я молился об этом, у меня в глазах возникали картины христиан, которые бросали свои семьи и ехали непонятно куда. И это так обожествлялось, что они суперслужителя. Да предатели они Христа. Бог никогда не сделает так, чтобы семья развалилась. Бог никогда не сделает так, чтобы дети страдали. Бог никогда не сделает так. Потому что Бог, Он ценит свое творение. И Он создал нас как мужчину и женщину. Он создал нас с нашими детьми. И Бог будет делать все, чтобы мы были благословенны. И если есть больше огня в служении, значит будет больше огня в отношениях. Я... Вопрос на знание пастора. Кто знает, когда у нас самая-самая была серьезный распись с женой? Кто? Говорит. В Сочи. Нет, знает, потому что на семинарах мы об этом учим. У нас самый большой скандал в семье был в первый медовый месяц. Это самая большая проблема была. Конечно, с некоторыми проблемами она не сравнится, которая у других людей. Она такая мизиная, но это самый большой был скандал. Для чего я сейчас это говорю? Потому что Бог, Он благословляет, и Он переводит из славы в славу. Аминь. Из веры в веру. Бог не переводит из славы в черную полосу, а в черной полосе в белую полосу, а потом опять так. Нет, Бог переводит из славы в славу. И моя семья, мы ну, уже больше 10 лет, она счастливее, чем 10 лет назад. И моя жена довольнее, чем 10 лет назад. Да. И я ее больше удовлетворяю, чем 10 лет назад. А Понимаешь? А И если Бог мне даже позволит жить до 70, я в 70 еще больше буду удовлетворять, чем в 37 своих. А Ты скажешь, это невозможно. Это у тебя все невозможно. А мы в старости будем сочнее продавить. Аминь. Аминь. Потому что Бог, Он хочет, чтобы мы научились не прожигать свою жизнь на искушение. Я не знаю, как вы сейчас смотрите. Ты идешь туда, куда Бог запретил идти. Ты там цепляешь что-то. Потом что нужно разобраться с этим. Ты воруешь время у детей, у семьи. Ты пришел, ты праздно провел время, нацеплял бесов и демонов, пошел каяться, Бог очистил, Бог простил. Но послушай, ты украл время из своей семьи, ты украл время от общения с Богом, ты украл время от друзей. Кто будет компенсировать это? А потом мы пытаемся нагнать, а нагнать не получается. Вот и дьявол нас поймал искушаемся. Нету библейского основания, мы не доверяем Библии. Я не знаю, кто не читал, когда в Библии вместо такое похоть за что зачавший что рождает. Грех. И это написано. А сделанный грех рождает. Нет. Вы знаете, что это правда? Аминь. Это правда? Буквально в Пастор, ну какая правда. Я понимаю, грех. Поезд тебя переедет, ты умрешь сразу. А я же здесь просто обиделся. Это же не такой сильный грех. Да. Обиды тоже убивают. А а Вы знаете, на небесах есть две чаши. Я не знаю, там читал откровение или нет. Кто знает, какие две чаши? Чаша Первая чаша молитвы. Все это помнят. А вторая? Чаша беззакония. Чаша беззакония. Вот на тете Наташе две чаши. Чаша молит, и чаша беззакония. И какая, как вы думаете, изольется быстрее? Больше та, которая наполнится. Быстрее наполнится. Да? То есть на тете наташи две чаши. И слово Божие говорит, не вечно духу моему быть пренебрегаемому. Да? И что происходит? Люди искушаются, искушаются, если ничего не происходит. И они думают, да ничего страшного. Но это страшно. Почему? Потому что рано или поздно эта чаша наполнится. А я же молился, пастор. А вот молитвенная чаша не наполнилась. И ты, пожал что? Проблема. В искушении никто не говорит, Бог меня искушает. Потому что Бог не искушает злом, а сам не искушает никого. Но каждый искушается и увлекается, и обольщается собственной похотью. Похоть же зачат рождает грех, а на грех рождает смерть. Боже, Он дает благословение, Он дает процветание, Он дает победу, но причем, когда мы не искушаемся, тогда приходит благословение быстрее. Боже, я так хочу, чтобы мы были правильными. Но знаете, в чем проблема? В том, что второе местописание, оно еще серьезнее. Здесь написано, не веди нас в свои искушения, но избавь нас от лукавого. И вы знаете, чаще всего люди... Я, группа была в субботу, мы разбирали уже урок по этой теме, я говорю, что такое от И многие, а это война с бесами. Послушайте, я вам открою. Часто бесы ни при чем. Иеремия 17 глава 9 10 стих. Лукаво сердце человека и крайне испорчено. Лукаво сердце человека и крайне испорчено. Да? Это Иеремия, 17 глава, 9 стих. 10 стихе Господь, проникающий в сердце, испытывающий внутренности, чтобы вас за каждому по путям его и по плодам дел его. То бишь? Я всего лишь две вещи открыл. Бог хочет, чтобы мы что? Не были в искушении. И когда мы молимся, Бог, не веди меня в искушение, Он что хочет? Чтобы мы научились исполнять заповеди Божьи. Тогда мы не будем искушаемы. Бог Пастор, что выключи телевизор? Да, выключи телевизор. А что в это время делать? Женой время с мужем проведи, да хотя бы просто почитай Библию, да. А, вон оно что? Да. А потом не будет искушений, не будет. Вы знаете, очень часто люди подходят и начинают говорить, пастор, у меня проблема в том, в том, в том, в том. И задаешь вопрос, а как ты живешь? А что ты делаешь? где ты находишься, что глаза твои видят. И потом начинаешь понимать, что праздность это корень многих проблем. Праздно проведенное время это огромная проблема в искушении. Ко мне одна женщина позвонила и говорит, у меня муж у вас в церкви. Можно, пожалуйста, я вам помогу? Я говорю, конечно, можете продукты купить, я ему везу. Я подъехал на рынок, Хожу с ней, и она говорит, слушай, ну почему ты этим занимаешься? Я говорю, знаете, я привез первого наркомана. И когда увидел родителей, что у них появилась надежда, я решил этим заниматься. И вы знаете, мы вот с ней разговаривали, разговаривали. И она говорит, да их же никто не любит. Я говорю, знаете, да, но Бог любит. И мы должны любить. И если мы не будем любить, то что то лука? в сердце человека более всего и крайне испорчено. А может быть ли человек не лукавый? Как вы думаете? Может. В Библии есть пример такого человека, Иисус, засидетельством, помните? Он сказал, вот идет истина. Евреи, у нет лукавого. Он говорит, как ты меня знаешь, а ты еще сидел под смоковницей, когда к тебе подошли. Бог, Он желает, чтобы наше сердце было без лукавства, но лукавство победить очень тяжело. Потому что каждый человек в своем глазе видит себя правильным. И что с этим делать? Я вам вот тайну открою, что мы в Первым надо умолять Бога, чтобы он освободил. И второе, надо найти человека, который может в твою жизнь говорить духовным А что его искать? Тот человек, который служит ими, пастор, ты можешь подойти. Ты можешь общаться, и ты можешь получать освобождение. Мой друг, о котором я немножко свидетельствовал, он брал вообще, он брал так, что, наверное, ну, все здесь сидящие отдыхают. Но в чем было преимущество этого парня, он решил освободиться от этого. И мы взяли его под контроль. Мы проверяли все его слова, мы проверяли все его истории. И нам пришлось полтора примерно года контролировать его, чтобы он получил полную свободу от укаста. Вы знаете, укаста это очень серьезный дух, который контролирует человека, и этот дух, он пытается настолько овладеть тобою, что ты будешь считать, что ты прав. В твоих глазах все будет правильно. Но Бог, я верю, освободит, и если мы будем молиться, то получим освобождение. Последнее место Писания я читаю, будем молиться. Пишу вам отцы, потому что вы познали сущего от начала. Пишу вам юноши, потому что вы победили лукавого. Пишу вам отроки, потому что вы познали отца. Я написал вам отцы, потому что вы познали безначального. Я написал вам юноши, потому что вы сильны, и Слово Божье пребывает в вас. И вы победили лукаву. Я сегодня не хотел дать все ответы на слово лукавство и на все ответы на слово искушения, соблазны. Но я хотел всего лишь вас подтолкнуть к тому, что у нас начинается молитва недельная. Это молитва Бог. Избавь нас от искушения. Избавь нас от лукавства. Не веди нас туда в искушение. И это будет очень хорошо, когда мы встанем перед Богом и скажем, Бог, прости, что я дружил с теми, с кем дружить нельзя. Прости, что я общался с теми, кто меня развращал. Бог, прости меня. Вы знаете, я очень благодарен Богу, что мой пастор, он выше меня. Я имею в виду духовно. И он видит, и он слышит, и я с ним общаюсь. И на этой неделе мы общались с ним, он молился. Я говорю, пастор, помолись за меня. И я, он не только помолился за меня, он мне еще пророчествовал. Это пророчество в моем сердце. Уже месяц я грею эту тему, о чем я хочу, я, о чем я молюсь, о чем я думаю. Я думаю, как классно иметь пастора. Как замечательно иметь пастора. Я очень сильно вас люблю. Следующее воскресенье будет еще теплее. Томбина. Нет, мы просто-напросто, Саш, вырубай, мы просто-напросто